Добрый вечер, дорогие друзья, в эфире «Меланхолическая осень», а сейчас вечернее время суток, самое время вернуться к обещанному циклу новелл Муруа. Перед тем, как начать читать на французском языке, разумеется, есть необходимость проаргументировать, почему именно эту новеллу, которую вы через некоторое ближайшее время услышите, я выбрал для того, чтобы можно было ее прочитать на французском языке. Действительно, каждая новелла Муруа отличается силой психологичности, и уже ради этого можно было бы обратить внимание на любую из для оттачивания нашего языка, для постижения психологии восприятия, для звуков и прочего, для того, чтобы иметь успех на примере этих новелл в качестве домашнего чтения. Тем не менее, эта новелла, которую я сейчас взял в руки для того, чтобы вам прочитать, заслуживает особого внимания. Читать буду чуть позже, вначале расскажу о ее содержании на русском языке, ну и внизу постараюсь приложить ссылочку, для того, чтобы вы могли прочитать ее перевод. Но коротко. Итак, речь идет о новелле, которая называется «La ceinture verte». «La ceinture verte» или «Зеленый пояс». Ситуация, когда у одной женщины умирает муж. Она обращается к своим друзьям, у нее много друзей, она обращается к двум, в первую очередь, к своей подруге и к хорошему писателю, человеку с хорошим литературным талантом, который может тоже поддержать и у которого много ярких идей для того, чтобы вернуть желание жить. У него очень мало времени, и подруга упрашивает, чтобы он остался, все же поддержать Натали, эту женщину, которая потеряла мужа, и которая придет к своей подруге Изабель, для того, чтобы они вместе, Бертран, писатель, и Изабель, смогли поддержать несчастную Натали вместе, перед тем, как пришла Натали, вдова теперь уже, они беседуют о том, как теперь поддержать ее, о том, о чем она будет говорить, как завязать беседу. Они размышляют, как бы ей помочь, и готовятся к мрачным картинам. Именно поэтому Изабель настаивает на присутствии Бертрана, потому что ей будет очень гораздо более просто перенести душещипательные картины. Бертран, увещевая, говорит, что у него очень мало времени, будет достаточно просто обнять друг друга или молча посидеть, ведь говорить много не нужно в таких моментах. Хотя внутри, несмотря на то, что он был близким другом этой потерявшей мужа женщины, он просто действительно жалеет время и силы, которые у него на этот момент времени присутствуют, для того, чтобы растачивать их на то, что является слишком непосильным или тяжелым для него, как морально-психологическое бремя, но в то же время не хочется не соблюдать внешние приличия и нормы морали. Без лишних комментариев к сюжету, действительно, он часто актуален. Приходит Анатали, и в момент ее визита, за небольшое время, которое трое друзей провели вечером, она сумела шокировать непринужденностью, легкостью, свободой поведения в условиях потери мужа, радостью жизни, улыбкой людей, которые, в общем-то, пришли ее поддержать и которые, в общем, приняли на себя траурные маски, процессуально необходимые в ситуации подобной помощи. Она удивила их настолько, что спустя час, выйдя из их квартиры, они принялись обсуждать, как неприлично во многом она себя вела, и этот зеленый пояс на ее строгом черном траурном платье звучал как-то вызывающе. Неужели так нужно вести себя человеку, который потерял близкого спутника, часть которого, в общем-то, он имел в себе? Неужели так себя подобает вести? Она ела пирожные, возмущается писатель. Она, в общем-то, даже смутила меня несколько, едва предложившего ей чашечку чая, от того, сколько она успела съесть. Нет, конечно, не жалко, речь о возможности попереживать, ведь как у нее вообще моральных сил хватило, продолжает рассуждать Изабель, для того, чтобы радоваться, говорить о перспективах, о планах, о путешествиях, о чем угодно, только не о своем горе, и быстро переводить тему всякий раз, когда мы, двое верных, искренних друзей, это они констатируют сами себя, в общем-то, потому что искренне в это верят, местами нет, местами да. Заканчивается все следующей фразой. Quelques jours plus tard, ils apprirent que Nathalie avait avalé 3 tubes de Veronal et qu'elle était morte. Несколькими днями позднее они узнали, что Натали приняла 3 упаковки Веронала и умерла. Она закончила жизнь самоубийством, но в момент, когда она беседовала с ними, разумеется, уже страдала. Это не приступ эйфории, которые потом сменились сильной депрессией, закончившей ее жизнь. Речь идет о том, что люди, которые собрались ей помочь, совершенно не участвовали в ее жизни.
Они заранее рисовали себе картины, как они будут это делать. Они после ее ухода совершенно не подумали, а как же она себя вела. Ну и в процессе, как разумеется, и стоило этого ожидать, они совершенно невнимательны к тому, что же она делала, что она говорила. Простой вывод, который напрашивается при детальном рассмотрении этой новеллы, достаточно прост. Если мы себе внутри говорим, что нам нужно соблюсти приличие, что нормы нашей морали обязывают нас помогать другим, мы делаем это, потому что мы приличные, достойные люди, и мы обязаны помогать нуждающимся. А если уж это наши близкие друзья или люди, с которыми мы общались и общаемся, то делать это необходимо. И как это делать у нас тоже заранее прочерчено в планах, в действиях. У нас есть определенные суждения, которые, опять же, являются незыблемым фундаментом нашей морали. Если принципиальные, заранее прописанные истины взаимодействия с человеком, испытывающим боли, страдания, у нас уже известны, они у нас уже в голове, и с этим подходом мы стараемся помочь, то результат бесперспективен. И это очевидно. Если бы в какой-то момент они перестали жить собственным диалогом, который внутри себя вели, и посмотрели настоящими глазами любви, неподдельного интереса на эту Натали, то, разумеется, они бы увидели, как можно поставить правильный вопрос, создать обстановку, при которой она разрыдалась бы. И тогда был бы шанс, что, выливши все, что у нее внутри находится, она встала бы на ноги или, во всяком случае, начала бы свой путь, несмотря на то, что, в общем-то, пребывала в состоянии предсмертном. Интересно, если бы Натали смогла встать на ноги сама, то, вероятнее всего, она бы и начала жаловаться, как это делают люди, которые плачут, естественно, потому что нуждаются в поддержке, они уже заранее заявляют о том, что никаких серьезных намерений у них нет, они всегда в отношении себя и для того, чтобы кардинально решить экстремальным образом свои жизненные проблемы. Естественно, что, в общем, это желание воззвания о помощи говорит о жажде помочь своему организму, себе. Обычно далеко не всегда это заканчивается фатальным исходом. В основном внимание, неподдельная любовь, если мы ее заявляем, и определяет сущность искренности в нашем отношении к другим. Любовь – это великое, активнейшее, вселенское качество, настоящее, да нет, единственное, только тогда, когда мы не думаем, что надо делать, а когда мы видим и делаем. Когда мы смотрим, а как же можно помочь человеку, который находится рядом с нами и который нуждается в помощи в разных ситуациях и жизненных обстоятельствах. И тогда мы идем к нему навстречу через наше тотальное, прицельное, всепоглощающее внимание, отвлекающее нас от всех посторонних проблем и сосредоточивающее нас исключительно на нем. Вот тогда мы по-настоящему проявляем любовь, а не тогда, когда мы говорим себе, нам это делать нужно, или да, я этого хочу, мне было бы интересно помочь человеку. Или даже тогда мы не являемся никак людьми, которые проявляют активное качество по спасению, любовь, когда уже говорим себе, может быть, через несколько лет мы помогли тогда этому человеку и радостно похлопываем себя по плечу. Примерно об этом и других мыслях, на которые вас может навести чтение этой новеллы на русском, ну а я настаиваю, чтобы это было на французском языке, для того, чтобы постигнуть всю глубину повествования, с которым сам поделился Андре Муруа, я предлагаю прослушать это чтение. Единственное, что хочется предложить, помимо мыслей, которые были высказаны мной, мои мысли, кстати, прошу не ассоциировать эти мысли исключительно с мной, с моими жизненными картинами и прочим, действует меланхолия, но я по-прежнему улыбаюсь абсолютно искренне, переживать в моей душевной стадии не стоит на всякий случай. Хочу процитировать 3 человека, 3 людей, которые высказались в отношении обсуждаемого материала в этой новелле. На художественно-литературном уровне господин Никур сказал следующее. Oublier son passé, c'est vivre les yeux fermés. Забыть свое прошлое значит жить с закрытыми глазами. Господин Жан-Жак Руссо сказал следующее. On n'est pas heureux. Notre bonheur, c'est le silence du malheur. Не бываешь никогда счастлив, ведь счастье есть не более, чем молчание несчастья. И вот что сказал Антуан де Saint-Exupéry. L'essentiel est invisible pour les yeux. Существо основное, самое главное, часто невидимо нашим глазам. Какое суждение более подходит к описанной
ситуации и к новелле, которую вы сейчас услышите, решать вам. В любом случае, будьте внимательны, помимо лирики, помимо размышления, которые необходимы для того, чтобы мы воспринимали французский язык и укладывали логическую сетку в наше восприятие иностранного языка, французского, языка куртуазии, дипломатии и тонкостей, хитросплетений психологического воззрения на язык и собственную речь, нам необходимо смотреть за звуками. Звуками, которые стоит отрабатывать, следя за мной, за моей артикуляцией. Будьте внимательны. Bertrand, dit Isabelle, pourriez-vous être à la maison à l'heure du thé? Cela me ferait plaisir. J'attends cette petite Nathalie et il m'est pénible de la recevoir seule. D'ailleurs, elle dit dans sa lettre qu'elle aimerait à vous demander un conseil. Il consulta son carnet et fit un geste d'ennui. Cela va déranger tous mes plans, dit-il. Je m'excuse d'insister, Bertrand, mais je redoute cette entrevue plus que vous ne pouvez l'imaginer. Nous n'avons pas revu Nathalie depuis la mort de son mari. Et ce qui est arrivé me semble tellement affreux que je ne conçois pas comment elle survit. Cette crise de folie, ce drame, cette ruine, c'est trop pour un seul être. Il n'y a plus de consolation humaine à offrir. Franchement, je ne sais que lui dire. À moi non plus, dit-il. Ne croyez-vous pas que la meilleure attitude en de tels cas est de parler très peu? Je pense qu'en vous retrouvant, elle pleurera, vous pleurerez aussi. Alors prenez-la dans vos bras, embrassez-la, laissez agir l'instinct. Après un instant, il ajouta: Je comprends très bien que cette scène soit douloureuse. Je m'arrangerai pour être avec vous. Le soir, quelques minutes après l'heure fixée, il entra dans le petit salon d'Isabelle. Je suis nerveuse, dit-elle. J'essaie de le dire. J'essaie de lire. Mais je ne puis penser qu'à cette malheureuse. Je regarde cette porte par laquelle je sais qu'elle entrera, et les mots me fuient, c'est affreux. Soyez plus calme, dit-il. Il ne faut jamais se préparer aux actes difficiles. Sauter dans les conversations pénibles comme un bon nageur dans l'eau froide. C'est un conseil de Stendhal. Avez-vous commandé le thé? Oui, j'ai dit à Maria de l'apporter 5 minutes après l'arrivée de Nathalie. J'espère que l'entrée d'une étrangère interrompra les premiers sanglots et qu'ensuite la conversation sera plus facile. Bertrand prit un livre, l'ouvrit, puis le referma en soupirant. Tous deux se turent. Un coup de sonnette court, timide, déchira le silence. Isabelle se leva. « C'est Nathalie, dit-elle. Restez assise, supplia Bertrand. Ils entendirent dans le vestibule une voix claire. Mais c'est très bien chauffé, j'enlève mon manteau. La porte s'ouvrit. Nathalie parut sur le seuil. Son joli visage, un peu maigre, plus pâle, mais à peine changé et si jeune. Bonjour, dit-elle. Oh, Bertrand, que c'est gentil. Je n'osais espérer que vous auriez le temps de me voir. Comme vous êtes bien chauffée, Isabelle. Quand, 1 heure plus tard, Bertrand, après avoir reconduit la visiteuse, revint au salon, Isabelle éclata. « C'est incroyable, dit-elle. Vous ne trouverez pas, chérie? Moi qui tremblais à l'idée de la revoir, a-t-elle dit un mot de ses malheurs? » De vagues allusions, dit Bertrand. De temps à autre, elle glisse dans ma situation, mais rien de direct, en effet. Je ne comprends surtout pas pourquoi elle désirait que je fusse présent. Elle voulait me demander conseil, m'aviez-vous dit? Elle ne m'a rien demandé du tout. Ce n'est pas ma faute, Bertrand. Je vous ai fidèlement transmis mon message. Hein. Je n'en reviens pas. Avez-vous jamais rien vu de pareil? Cette interminable dissertation sur les manches bouffantes, entre parenthèses, vous les aimez vraiment, ces manches, autant que vous le lui avez dit? Je croyais que vous n'admettez que les robes qui suivent la ligne du corps. Bien sûr, dit Bertrand, mais vous demeuriez silencieuse, j'ai voulu vous aider. J'ai fait 2 tentatives pour parler de son mari, dit Isabelle. Chaque fois, elle s'est dérobée avec une phrase très froide. Elle est revenue à ce projet de voyage en Grèce, à cette croisière, à la cabine qu'elle voudrait obtenir. Au fond, elle ne l'a jamais aimé. Qui sait, dit Bertrand. Et ses enfants? Vous avez entendu ce qu'elle a répondu quand j'ai suggéré qu'ils allaient être pour elle une consolation?
Croyez-vous, m'a-t-elle dit. Vous aimez les enfants, vous? Moi pas. J'entre dans leur chambre, s'ils sont en train de jouer, ils ne font même pas attention à moi, ça m'attriste plutôt. Je n'ai rien trouvé à répondre. En revanche, elle était intarissable sur votre dernier livre. Cela n'est pas un crime, dit Bertrand. On voit qu'elle l'a bien lu. C'est justement ce que je ne lui pardonne pas, dit Isabelle. Comment peut-on lire avec attention quand on devrait être désespéré? Et puis enfin, cette ceinture verte, vous l'avez remarqué? Oui, dit Bertrand. C'est joli d'ailleurs, cette note de couleur vive, surtout ce noir. Joli, Bertrand? Peut-être, mais c'était surtout scandaleux. Comment? Elle a perdu son mari il y a 3 mois dans des circonstances tragiques. Elle n'est même pas en grand deuil. Oh, je sais bien que vous n'attachez pas grande importance à ces détails, moi non plus, mais tout de même, il faut observer une certaine décence. Cette ceinture verte, émeraude, je ne pouvais en détacher mes yeux. Pauvre Isabelle, dit Bertrand en la prenant par le bras, vous étiez vous assez tourmentée pour cette petite? Elle ne le méritait guère. Est-ce qu'elle a pu manger? Au commencement, j'osais à peine lui offrir une tasse du thé. Mais elle a repris de tout, de la tarte, du biscuit. Vos sandwichs au piment sont une merveille, m'a-t-elle dit. Je n'ai rien trouvé à répondre. Bertrand sourit. Qui croirait, dit-il, que ce matin je vous ai trouvé à peu près en larmes à cause d'elle, et que tout à l'heure, en l'attendant, vous trembliez comme une feuille. Vous voyez que j'ai raison de soutenir qu'il ne faut jamais penser à l'avenir. Tout est toujours différent de nos rêves et plus simple que nous l'avions imaginé. Quelques jours plus tard, ils apprirent que Nathalie avait avalé 3 tubes de Veronal et qu'elle était morte. Итак, надеюсь, так или иначе не ввел вас в чрезмерно меланхолическое состояние этой новеллы. Это возможность поразмышлять. Некий драматический сюжет, объединенный с необходимостью изучать французский, углубляющий подлинность нашего понимания всего многообразного литературного мира. Счастливого вечера. Très bonne soirée. À tout à l'heure.